Всем привет! Находимся на пляже Клеопатра. Сейчас пройдем его от начала до конца. Посмотрим, какое море, какой пляж, какой песок, сколько людей на пляже. Вот в самом начале пляжа Клеопатры, это рядом с крепостью Аланья и рядом с пещерой Дамлатаж. Вот такой пляж. Водоросли немного портят картину, но в целом красиво. Водичка сегодня шикарная, прозрачная. Людей много. Но в этой части всегда людей больше, чем в других частях пляжа Клеопатры. До туда мы сегодня тоже дойдем, попозже. Тоже посмотрим, сколько людей, какой пляж. Песок. Вот здесь мне нравится больше всего в Алании песок. Вот такой он. Такие мелкие камушки. Но зато нет пыли. Никуда он не забивается. Ходить по нему приятно. Сейчас дойдем до моря. В начале пляжа Клеопатры, кстати, нет этой плиты. Поэтому кому не нравится плита, мы ее покажем позже. Приходите вот сюда в начало, здесь вход в море шикарный. Просто вот так вот идете, такая водичка прозрачная. И практически сразу становится глубоко. Не сразу, но метров через 10-15. Я уже по пояс. Вода шикарная, прозрачная. Людей много. Так он смотрится с воды. Еще буквально 2 недели назад людей было в разы меньше. То есть было все свободно. Но сейчас тоже место, в принципе, найти не проблема, даже здесь. Дальше пойдем туда, в сторону от центра Алании, по пляжу Клеопатры. Там увидите, что места гораздо больше свободного. Здесь просто такой самый живописный участок. Из центра Алании сюда люди тоже идут, потому что там пляж гораздо грустнее, чем здесь. Поэтому людей здесь всегда много. Все, идем дальше. Вход в море вот такой. Водичка красивая. Если доплыть вот до тех скал, там много рыбок всегда плавает. То есть вот туда можете подплыть в очках, в маске и посмотреть на рыбок. Также прогулочные лодки рядом здесь. Это мелкие. Сейчас найдем крупных. Удрала игла.
такие красивые здесь лежаки зеленые с зонтиками. 2 лежака и зонтик стоят 50 лир на день. Но есть условия, если вы уйдете куда-нибудь на обед, например, то все, вы их теряете. Написано на информационном табло. Так, в принципе, недорого. Меньше 500 рублей, 2 лежака и зонтик. Большие белые стоят, там диваны, стоят 200 лир уже. Но там с балдахином такие огромные диваны. Идем дальше. Души в начале пляжа Клеопатра тоже есть. Это душ, кабинки для переодевания. Вот так выглядит пляж в начале. Идем дальше. Прошли буквально 300 метров по пляжу Клеопатры. И здесь уже людей значительно меньше. То есть вот такие виды. На шезлонгах тоже людей меньше. Ну и на самом пляже найти без проблем место, чтобы никто не был рядом. Там есть отдельный такой комплекс «Доступная среда». Сейчас подойду туда, покажу интересное место. Это бесплатные шезлонги для людей с ограниченными возможностями. Здесь для них все условия, пандусы, даже есть специальные души. Ну, ими пользуются, конечно, не только люди с ограниченными возможностями, но для них в том числе. То есть инфраструктура хорошо здесь отлажена. Вот такие навесы, бесплатная инфраструктура. Души. Причем души у них сразу идут с приспособлениями для инвалидов. Вот в этой части, куда можно добраться людям с ограниченными возможностями. Потому что здесь специальные дорожки, то есть все продумано. Сюда можно полностью приехать на инвалидном кресле. Вот специальные дорожки сделаны. Ну а там дальше уже идут спортивные площадки, детские игровые зоны, волейбольные площадки. Вот это также волейбольные площадки. Сейчас еще достаточно жарко, поэтому не играют, но уже скоро начнут. То есть нам вот этот пляж в Алании нравится больше всех, потому что инфраструктура здесь такая новенькая, приятная, красивая. Ну и сам песок, цвет песка, вид лучше, чем в остальной Алании. Вот. Специальное кресло для людей с ограниченными возможностями для выезда на пляж. До этого такое я видел только в Испании. Но и это кресло выдается, я уверен, что бесплатно. Никто деньги за него не берет. Хранится оно на пляже и выдается бесплатно. Так что вот такая она Турция. Турки в море играют в бубен. Ну, почему бы в море не поиграть в бубен? Что не запрещено, то разрешено. Но не пугайтесь. Такое у них не часто. Первый раз вижу, чтобы они играли в бубен в море. Но весело. Вход в море здесь уже вот такой. В интернете много пишут про негатив на пляже Клеопатра, как плита при входе в море. Честно сказать, мы этого негатива не заметили, когда сюда приехали, потому что эта плита, она находится на глубине, на достаточной. То есть вот мы идем, и она где-то начинается, ну вот уже на такой глубине, что можно плыть. То есть, конечно, да, легкий дискомфорт, там скользко местами, но здесь уже можно плыть, поэтому
Не знаю, это кому как. По мне так зато здесь красиво очень. Чисто, инфраструктура хорошая. Ну, это плита, да, есть там небольшой минусик, но не так, чтобы критично. В начале, если плита вам не нравится, то в начале пляжа Клеопатры этой плиты нет. Можете там купаться, но там людей побольше. Нас она не напрягает, мы здесь уже плывем, поэтому мы приходим сюда. Здесь много свободного места, и мы спокойно загораем, купаемся. Сейчас покажу знаменитую плиту на пляже Клеопатра. Камни на входе. Ну и решайте, стоит это того, не стоит сюда ехать ради этого. То есть вот она такая плоская. На глубине примерно метр. То есть я здесь обычно уже плыву, но кто на этой глубине плавает, наверное, да, будет дискомфорт. Водичка здесь уже помутнее, чем в начале Клеопатры. Так что, если любите смотреть на рыбок, то в начале будет комфортнее. Идем дальше. Плюсы плиты. Около нее всегда много рыбок. Вот на таком расстоянии от берега плита уже заканчивается. Пляж Клеопатра не идеален. Здесь, так же как и везде в Алании, попадается мусор, но его достаточно часто убирают, поэтому мусора здесь не так много. Но попадается. Но это, видимо, связано с менталитетом турков. Тоже у них не особо принято убирать за собой весь мусор. Ну и наши отдыхающие не отстают. Поэтому идеальный по чистоте, нельзя его назвать идеальным. Но чище, чем, в принципе, пляж района Обы. Там мусора гораздо больше было. Примерно, наверное, столько же, сколько в Махмутларе. В центре тоже периодами его почистят, вроде чистый, потом опять накидают, опять грязный. Поэтому все зависит от вашего местоположения в Алании, от периода. Вот так выглядит, если пройти туда дальше. В принципе, похож. Песок везде плюс-минус одинаковый. Где-то эти камушки побольше, где-то они поменьше. Но песок приятный. Говорят, его привезли для Клеопатры из Африки. Если кто-то знает, правда это или нет, пишите в комментариях. Интересно. Вот эти виды нам очень нравятся. На крепость, на закате она подсвечивается. Очень красиво. Идем дальше. Стоимость водных развлечений в Алании сегодня такая.
Парасейлинг. Это за катером тянут парашют, и на нем люди летают. Вот там видно издалека летит человек. Стоит 50 евро один человек. Если полететь вдвоем, то это будет стоить 80 евро, втроем 100 евро. То есть даже втроем летают, не видел, чтобы втроем летали, но возможно, видимо. А мы когда-то летали вдвоем, да, интересно, прикольно, особенно когда в воду вмокают, весело. Джеткар, Феррари, очень клевая машинка, 70 евро стоит, летает как бешеная по волнам. Двухместная машина стоит 70 евро 15 минут. Водный мотоцикл, если одному покататься 15 минут, стоит 40 евро, вдвоем 50. Водные лыжи 50 евро. Балерина, тоже очень такая веселая тошниловка. Она едет и крутится постоянно вокруг своей оси. То есть там укачивает, наверное, не слабо. Ее тянут за собой, видимо, за центр закреплена и постоянно вращается. Весело, 20 евро. Ракета, тоже 20 евро. Самая дешевая банан, 15 евро с человека. Вейкборд, 50 евро. Flyfish, летающая рыба, 25 евро. И ринга, ну это ватрушка обычная, 30 евро. Вот такие цены сейчас в Алании на водные развлечения. Интересно, а у нас в России, там в Анапе, в Крыму дешевле, дороже? Если кто-нибудь знает цены на наших курортах сейчас, напишите, пожалуйста, в комментарии, сравним, любопытно. Вот полетел парашют мимо нас. Идем дальше. Цены в кафе на пляже вот такие. Вон там кафе стоит. Цены следующие. Напитки. Кока-кола 15 лир. Это умножать примерно на 9 сейчас курс. Фанта 15. Нести чай 15. Капучино 17. Пиво 25. Водка 40. Различные сэндвичи по 28, по 30 лир. Ну, то есть это меньше 300 рублей. Сэндвич. И так далее. Салаты по 35, по 40. Пиццы по 50, по 50. Ой, по 50 и 55 лир. В районе 500 рублей, чуть меньше. И различные блюда. Вот. Столько стоит. Еще один плюс пляжа Клеопатра. Здесь постоянно плавают прогулочные корабли, такие интересные, красивые. С музыкой, весело, останавливаются на купание. Тоже скучно не будет. Парашют полетел. Итак, протестировали пляж Алания Клеопатра. Вот такой здесь прекрасный закат. Не забывайте подписываться на канал, ставить лайки. Подведем итог. Плюсы этого пляжа. Песок. То есть нам здесь очень нравится лучший в Алании песок, я считаю. Он никуда не забивается, его ветром не сдувает. То есть такие мелкие приятные камушки. Красивые виды. То есть вот такие вот каждый день закаты фантастические. На самом пляже приятно посидеть, встретить закат. Много инфраструктуры. Кафе, лежаки, зонтики, души, все в избытке. То есть каких-то проблем найти душ, как мы искали на пляже Махмутлара, или там, чтобы не работали кафе, или их было мало, здесь таких проблем нет. То есть инфраструктура здесь в полной мере развита. Вот. Из минусов здесь не идеально чистый песок. То есть попадаются бычки, мелкий мусор, но это на всех пляжах Алании, то есть не исключение. На пляже Оба, центрального, их еще гораздо больше, то есть пляжи там грязнее. В Махмутларе примерно столько же, но из-за того, что там песок не такой красивый, то и вид там, соответственно, хуже. Главный недостаток, как пишут и говорят многие в интернете, это плита. Ну, ее мы достаточно подробно в этом видео показали, то есть смотрите. Кому она мешает? В начале пляжа Клеопатра этой плиты нет.
там людей больше, ну, можете там купаться. Там вообще шикарные виды. Кому она, как нам, не мешает, можете уйти чуть подальше. Здесь будут пустынные просторные пляжи. Даже сейчас, середина лета, пляжи пустынные. Но есть эта плита, ну, она нам дискомфорта не доставляет. Водные развлечения тоже в избытке. А в Махмутларе мы, кстати, не увидели там водных развлечений, поэтому это тоже плюс данного пляжа. В принципе, наверное, основное все. Выбирайте, каждый сам решает для себя, где ему и как отдыхать. Не забывайте подписываться на канал. До новых встреч, увидимся.